спят с папой. О, какая красота. Вот так. Эй, кто там моргает? А? Глазки закрываются, да? Карапуз. Ай ты. Вот так вот. Отдыхаем. Тихий час. Носики, кулносики. Носики, кулносики сопят тут. Так, спать так хочется. Да, хочется спать. Ладно, не будем мешать. Спите. Добрый вечер всем, ребята. Добрый вечер. Разожгли каминчик. Аж гудит. На мороз. Чего? На мороз так. Где-то? Говорят, дрова трещат на мороз. К морозу. А нам обещают минус 18 ночью. Сегодня минус 14, а завтра минус 18. О, марток. Убивают 10 мартов. Да. Вот так вот. Тепленького каминчика так. Ну да. Хорошо. Как-то уютно служит. Конечно. Ну да. А то как-то и котел вроде включен вообще намного поставили. А в доме все равно как-то прохладно. Ну, ветер. Ветер. Когда ветер, прохладно. Выдувает. Выдувает. Как раз в окна. Вот дует, холодно. Вечер, 7 часов. У меня здесь варится кашка на утро. Молочная. Вот. И перебираю горох. Кашка будет манная. Приготовила манку. 70 граммов на литр. Манки кладу. Вот. И перебираю горох. Завтра будет супчик гороховый. Сейчас замочу. Вымочу горох хорошо. Вот. Если горох хорошо вымочен, от него тогда и не пучит. Вот так. А супчик будет с копчеными ребрышками. Ну вот, вроде все перебралось. Чистенькие. Сейчас в миску и помою и замочу. Здравствуйте, дорогие друзья! Всем большой привет из Мокрого. Всем счастья, здоровья, любви и хорошего настроения. Весна же, хотя погода совсем не радует и совсем не весенняя. Что-то вообще, жестко так вот. У нас сегодня минус 18 ночью. Может, было и больше. С вечера было 18, утром тоже 18. Ночью, может, было и больше, но не знаю. Видели только 18. Вот так. Да, слов нет. Март. 10 марта. В доме тепло, конечно. В доме плюс 23 у нас. Как бы так, тепленько. Вот, что у нас сегодня? Лешек на рыбалку пошел. Ходил, тыкался, мыкался.
Вот, температура немножко поднялась. Сейчас не знаю сколько. Сейчас скажу. Ну, -8. Нормально. Нормально. -8 можно рыбачить, да. Хотя ночью обещают опять -20. Еще больше мороз, чем сегодня был. Ночью. Вот так. Ну что, Лешек на рыбалке. У меня сегодня готовка. Готовлю суп гороховый с копчеными ребрышками. Вот. И что еще? Что еще готовлю? Блины хочу. Хочу сделать налесники. Не все знают, что такое налесники. Это блины с творогом, поджаренные на сливочном маслице. И их можно еще протушить или запечь в сметане. Вот, они такие вкусные, ой. Их делала моя свекровь. Вот когда первая мы поехали к ним, они жили в селе, у них была вот эта вот русская печь. И вот все такое вкусное из печи. Летом то готовили, печь не топили, готовили на газу. А вот зимой все из печи. Такое вкусное. И блины запекали. А каша какая, пшенная каша. Такая вот томленая. Она прям розовая такая была. Такая вкуснятина. И такая вот ароматная прям. Ой, а борщ какой. А все какое вкусное из печи. Вообще не передать. Я вроде и позавтракала, но все равно о еде речь заходит. Это мое. Вот, так что буду заниматься блинами, вот, и налесниками, и супом. Суп на второе. А что у нас на второе? На второе есть у нас что покушать. Хотя картошечки, может, сварю. Да. Ладно. Будем заниматься. Достали вчера вечером. Вчера я посмотрела на градусник. Уже спать собирались ложиться. Уже в 11, начало 12 было. Смотрю, -18. Мама, дорогая, Леша, говорю, надо что-то делать с картошкой. Картошку, так мы достали из-под пола картошку, вон положили там, потому что останемся без картошки, замерзнет нафиг. Там и той картошки не так много, но все равно. Положили вот так, накрыли, пускай лежит. Морозы скоро закончатся, вот еще пару дней и все. И там уже я смотрю плюс. Днем 3-4 тепла, а ночью -2, -1, вот так вот. Лешек поставил аккумулятор заряжать. Заряжается, потому что сел в такой мороз. Не занесли тоже вчера. Да никто же не думал, что столько будет градусов. Вот. Обещали сколько? 14, по-моему. А на самом деле 18 было. Так что так вот, ребята. Ну что, здесь у меня кипит горох. Булькает. Вот. И что, будем заниматься блинами. Ну что, ребята, блины у меня уже жарятся. Первый пробный блин. Такой вот. Вот. Поехали. Это был первый. Так, а у меня есть творог. Значит, блины налесники с творогом. Сюда добавим яйцо, сахарок. Ну,
так вот. Да не, вот. 2 ложки. Так, и что еще? Ванилинчик. И ванилинчик. Чтобы блинчики были наши вкусные. И хорошенечко надо все нам вот так вот размешать. Вот так. Вот, а эти блинчики уже можно заворачивать. Сейчас положу дощечку вот так вот. И куда складывать? Нам еще нужна тарелочка, куда складывать. Вот. Так. Теперь надо успевать и заворачивать, и вот такие вот будут наши налистники. Так, тут варится горох. Что-то он не хочет развариваться, варится. Ну ладно, еще время есть, пускай варится. Так. Сейчас вот все конвейером вот так вот тын-тын-тын и пожарим. Ребята, у меня не хватило творога на все блины. Ну, я так и думала. Вот. Поэтому я блинчики вот так вот смазываю маслицем, пока они горячие. Вот. И посыпаю сахарком и сворачиваю трубочкой. Будут и такие блины, блины с творогом, и блины с маслом, и с сахаром. Вкусно. Их можно кушать и с медом, и с вареньем, и со сгущенкой. Вот эти, которые с сахарком и с маслицем. Блин, как же это вкусно. Масленица — это полное безобразие. Так, сейчас вот смажем маслицом. Так, и посыпем сахарком. И не надо мне говорить, что это безобразие. Да, я сама знаю, что это безобразие. А что делать, масленица?
Вот так вот. Так вот, что мы делаем дальше? Значит, эту сковородку мы убираем. Здесь у меня, я пока ничего не мыла. Это все потом. Новая сковородка моя. Вот по этой сковородке можно елозить и лопаткой, и деревянной, и силиконовой, и металлической. И вилкой, и ложкой, и чем угодно. Вот, потому что эта сковородка классная. Мне нравится вот и эта сковородка, и эта тоже. Они такие рябенькие, такие красивые. Нравится, что они такие рябенькие. Так, нагревается сейчас наша сковородка. Маслица. Туда немножко масла. Так. У меня масло в пленке. Достала кусочек, который... Там в масленке остался небольшой кусочек. Я не хотела уже его трогать. Поэтому вот так вот в пленочке. Небольшой кусочек маслица. Сковородку я, конечно же, вымыла. Да. С моющим средством хорошо. Ну, давай разогревайся тогда уже. Маслица начинает пениться. И вот так вот сейчас поджарим наши налесники. Их можно поджарить сразу все на масле и сложить, а потом разогреть только в микроволновочке. Вот. А можно перед тем, как подавать на стол, просто поджарить в маслице. И со сметанкой. Что же это будет за чудо? Ой. Я пожарю все, чтобы потом просто не заморачиваться. Со сковородкой, сковородку потом мыть не хочу. Сразу все пожарю, сложу, потом только в микроволновочку и все, и со сметанкой. Ай, вот какие румяненькие. О, красивые. Вот так вот. Вот такие вот получились налесники, блинчики. Пахнут топленым маслицем. Блины.